День, уважаемые подписчики моего канала. У меня машина ЗАЗ-Шанс, но это проблема на любой машине, когда неприятно скрипит дверь. Слышно, да? То есть вот этот у нас очень скрипит. Что делаем? Берем простой дроссельный очиститель заслонки и очищаем вот эту всю беду. Пару раз разрабатываем, и проблема будет у вас решена. Закрываем, открываем, закрываем, открываем. И никаких писков, визгов уже нету. Кому помог, подписывайтесь на канал, буду рад, что помог с этой проблемой. Ну, прочищают разными растворами, смазки. Ну, пока мне вот помогает дроссельный. Ну, такой. В светофоре покупаешь, любой фирмы очищает без проблем. Как возникает есть проблемка, еще раз пшикнули, потому что там грязь всякая попадает и начинает. Закрыли, открыли несколько раз. Вот, на ваших глазах. Посмотрим, может другая дверь. Нет, другая дверь у меня нормально. Но и эти двери не буду уж делать без вас. Вот, сделаю. Видно, стало чистенько, и проблема решена. Всего хорошего, подписывайтесь на канал.